пацаночек какой-то, да? Это как хвостиком вот тюк. Да. Ну, да. Давай, осваивай. От машины вообще теперь. Он когда мигает, и сильно тоже интересно. Открывается дверь в машину любую, Дашу в чужую, ловится туда просто танком. Ля трется об него. Как смешно, да? Китайский. Ой, глянь, обнял тебя за ручку, сынок. Ой. Не хочет, да?